Иван Андреевич Крылов. Лебедь, рак и щука. Когда в товарищах согласия нет, на лад их дело не пойдет. И выйдет из него не дело, только мука. Однажды лебедь, рак и щука вместе с поклажей в воз взялись. И вместе трое все в него впряглись. Из кожи лезут вон, а возу все нет сходу. Поглажа быть для них казалось и легко. Да лебедь рвется в облака, рак пятится назад, а щука тянет воду. Кто виноват из них, кто прав, судить не нам. Да только воз и ныне там.